Смеркается. Я приветствую вас на своем канале, и у меня сегодня видео, посвященное тому, что я буду жечь садовый мусор. Те ветки, что остались от обрезки деревьев. Конечно, без газеты не обойтись. Веточки буду подламывать, подкладывать. Думаю, вот, наверное, это вот чисто такая вот привычка у всех ломать ветки об коленку. Ну, у кого силы побольше, те, наверное, и так ломают. Но все равно я даже и мужчин наблюдала, которые тоже так же об коленку ломают ветки. А поговорить я с вами, вернее, как? Я когда делала это видео, планировала его делать, сначала хотела сделать озвучку, и пусть музыка будет, и даже ничего не говорить. А потом думаю, нет, ведь когда горит костер, вот этот треск веток, шум вот самого огня, думаю, нет, пусть оно останется неизмененным. Пусть желающие послушают, я, может быть, где-то и помолчу. Вместе со мной и вы послушаете. Немного наговорю, наверное. Захотелось сказать немного о себе. Конечно, если бы были какие-то вопросы заданы, было бы легче отвечать. Бери список и отвечай. Я немного сама наговорю. Детство мое было прямо вот советским. А я застала и октябрятство, и пионерство, и комсомол. Но, к сожалению, память моя такая. Показываю вам, что для растопки использую бересту, кору березы. С ней так замечательно горит. И я уверена, что у меня 100% все получится. Память моя такого свойства, что вот ведь есть люди, да, которые помнят все, чуть ли не как родились, и как в садик ходили. А у меня, к сожалению, не так. Я что-то помню, тут не помню. Поэтому воспоминаний у меня не так много, но тем не менее они есть. И костры я полюбила с детства. Дело в том, что у нас был 4-этажный дом, в котором я росла, 3 подъезда, обыкновенные хрущевки. Были, конечно, дети, мальчики и девочки. И вот мы до самой темноты играли во дворе. Во что мы только не играли. Это были и казаки-разбойники, и 12 палочек, и штандер, и вышибалы, и просто прятки. А вечерами, когда уже совсем стемнеет, мы притаскивали откуда-нибудь или какие-нибудь старые ящики, или какие-нибудь доски. И вот это мы все жгли. Собирались, у нас даже шалашик был. Причем, знаете, дружили мы все, и мальчики, и девочки, и как-то особо мы не делились. Все вместе были. Гаджетов не было, телефонов не было, смартфонов не было. И весь вся моя вечерняя прогулка заканчивалась тем, что мама или папа в открытую форточку кричали: «Марина, домой!» А я в ответ кричала: «Можно я еще 10 минуточек погуляю и приду?» А в ответ я слышала, или мне разрешали погулять эти 10 минуточек, или говорили: нет, ужин уже готов, давай приходи сейчас. В зависимости от этого я и реагировала. И
А вот сидя у костра, мы о чем-то разговаривали. И именно вот с детства я и полюбила сидеть у костра, глядеть на его пламя, на его пляшущие языки, и свет, и тепло, и как-то думается о чем-то. Ну, по большей части, конечно, о хорошем. Школу я закончила 8 классов, потом я училась в техникуме. Но в техникуме уже костров не было, а еще костры были в моей жизни на летних каникулах, потому что у меня была деревенская бабушка. Дедушка к тому времени уже умер, он не застал моего рождения. А вот бабушка была. И все мои летние каникулы проходили в деревне. И в деревне были костры. Надо сказать, что в то время наша деревня еще была живая. Это сейчас она почти вымерла. Там осталось всего несколько жителей. А во времена моей юности, детства моего, работал колхоз, были рабочие места, и, конечно, были семьи деревенские, и дети были деревенские. И в нашей компании как раз часть детей была местных, деревенских, а часть, и я в том числе, были приезжающие на летние каникулы городские внуки и внучки. Вот этой самой городской внучкой я и была. Причем, когда шла по деревне и встречали кого-нибудь из незнакомых или малознакомых жителей, они у меня спрашивали: «А ты чья будешь-то?» Я отвечала: «Я Клашина». Клашина. Ну, тот, кто когда-нибудь жил в деревне, тот может себе представить такую сценку и вот все понять. Клашина я была, городская внучка. И мы собирались, городские и деревенские, жгли костер, разговаривали обо всем. А в один из таких вот вечеров решили рассказывать страшилки. Ну, знаете, да, есть такой, мне даже кажется, как назвать его, жанр, что ли, какой-то, наряду там с повестями, рассказами или там частушками, песнями, есть еще жанр страшилки у костра. И вот эти самые страшилки были в нашей жизни. Ну, знаете, наверное, да? В черном городе, на черной улице стоял черный дом. Ну и тому подобное в этом духе. И запомнила я один такой вечер. Саму страшилку, не запомнила. Вот что хотите, делайте, не запомнила. Но я помню, мы сидели 2 девочки, 2 мальчика. Наши дворы стояли совсем рядом. То есть мы были прям вот соседями, далеко идти не надо. 3 расположенные рядом дома. И мы сидели у костра и по очереди рассказывали страшилки. В один из вечеров моя деревенская подружка начала свой рассказ. И она вот рассказывает. Мы ее слушаем. Ну, надо сказать, что мы были примерно все одного возраста. Сидим ее слушаем.
А она продолжает. Ну, не помню, вот честно, не помню уже о чем. Но в какой-то момент она заканчивает свой рассказ, останавливается и говорит: все, мне пора домой, а то мамка будет ругаться, а расскажу завтра. Давайте все прощаться, давайте все расходиться. Ну, в принципе, понятно, да, что время позднее, уже всем пора домой, не только ей, не только ее мамка заругает. Но домой-то идти страшно. Вы представляете, уже кругом темнота, и это деревня, а там нет столбов уличного освещения. Ну, вернее, они есть, но как-то они их и никто и не зажигал в то мое советское детство. В общем, темень хоть гладь скали, а смартфонов у нас ни у кого не было с фонариками. И я представляю, что мне надо до своего дома дойти и пройти один дом, а другой уже будет следующий мой. Эти два мальчика идут в один дом, они там вместе живут, они два внука одной бабушки. Деревенская моя тоже пойдет в другую сторону. То есть нам всем, в принципе, идти в разные стороны. И как? Как идти-то? Темно, страшно, ужас. И мы-то, наслушавшись вот этих ночных посиделок, страшилок, я не представляю, как идти-то домой-то. Это же ужас какой-то. Но деваться-то некуда. Ну, как-то я добралась все-таки до дома. Но жутко было, страшно, жутко. А на следующий день, когда я встретилась с этой подружкой уже при свете дня, все спокойно, хорошо, я к ней подхожу, на правах подружки, и говорю: Валь, ну расскажи мне, чем там дело-то кончилось. Потому что, во-первых, было интересно, очень интересно. А во-вторых, при свете дня уже и не страшно, и уже можно совершенно спокойно выслушать окончание. Она сначала отнекивалась. Нет, да всем сразу расскажу. А что это я тебе отдельно, а вечером опять рассказывать? А потом призналась. Говорит: да я это все выдумала. У меня пропал дар речи. Думаю, как так-то? Как это она все выдумала-то? Она так рассказывала, нам так было страшно. Она говорит: а я вот так вот сидела, глядя на вас, и придумывала, и продолжала. А потом, говорит, мне это все надоело, или фантазия у нее кончилась. И все. Она сказала, что идет домой. Ну и, конечно, такого вечера уже у нас не получилось. С рассказами или без рассказов. Уже почему-то было не так страшно. Или я как-то со временем повзрослела, что ли. Но такого ужаса у меня больше не было. Но у костра люблю сидеть до сих пор. Слушать потрескивание. Хорошо, когда есть легкий ветерок. Легкий. С ним костер лучше горит. Даже не совсем сухие дрова горят. Наверное, в этом есть что-то от наших предков, что ли, от пещерных людей. Когда огонь был, ведь его даже и божеством каким-то почитали. Это было и тепло, и защита, и еда, и свет. А сейчас я вот просто сжигаю садовый мусор. Тут и старая оконная рама. Я из нее уже вытащила стекло, а теперь ее сжигаю.
Где-то тут вокруг ходят мои кошки. Они порой приходят посидеть у меня на коленях и тоже посмотреть в огонь и погреть бочок. Ведь вечером уже прохладно. Часть веток я порезала сучкорезом, чтобы они уместились. Удобнее, чтобы было ложить. Это можно было бы делать и в бочке, и вообще так и полагается делать. Но вот эти ветки неудобно ложить в бочку. Это, мне кажется, гораздо более трудоемким делом. И такого пламени уже не видно. Того релакса уже не получится. Ну, давайте я немного помолчу, а вы послушаете, как горит огонь. Я переставила немного камеру. Теперь она стоит с другой стороны. Мне кажется, так вот будет более вам видно все. И вы тоже как бы посидите со мной. А еще из своего детства я помню свои еженедельные походы за молоком. Я не знаю, какая-то загадка была с этим молоком. Ведь я так думаю, что коров раньше было даже больше, чем сейчас. А куда девалось все молоко? Меня отправляли с бидончиком 3-литровым, с литровой банкой под сметану. И я стояла в очереди в 33 велюшки. Там надо было еще на улице постоять. Потом попадала в магазин, по магазину еще петляла в очереди. И потом только подходила уже к прилавку. Молоко привозили во флягах. И дородные продавщицы его разливали. Если 3 литра было, это по плечики. И они спрашивали, полную банку или нет. И получалось 3,5 литра. И все заранее готовили эти банки, открывали крышки, пододвигали, чтобы этот процесс был весь побыстрее. Сметана тоже была во флягах развесная. И творог. Или творог. Как правильно? В общем, он тоже был развесной. И уже затаренная шла домой. А еще в моем детстве был хлеб. Мне кажется, такого хлеба сейчас нет. Ну, разве что в частной пекарне. Ведь раньше хлеб привозили на поддонах. И они в буханке не были в мешочках. То есть хлеб дышал. А какая была корочка у этой буханки? Помните? Я пока шла из магазина до дома, эту корочку всю и обгрызала. Ну и еще мякиша прихватывала. Кто помнит эту корочку из детства? И свою деревенскую бабушку я очень любила. Это такая была свобода почти на 3 месяца.
Никто не переживал, где там ребенок, никто не названивал каждые 20 минут. У тебя все хорошо, все в порядке. Нет, мы утром уходили из дома, шли на речку, она совсем рядом была. Купались в этой речке до синих губ, а потом выбегали из воды. У нас был песчаный пляж. И вот разбежишься, плюхнешься на песок, а он горячий, горячий. На него-то солнце светит, он-то нагрелся. Его прям подгребаешь, под себя подгребаешь и быстро-быстро согреваешься. Лежишь. Красота. Из песка строили замки. И боялись, когда из речки выходили, и порой наступаешь, выходишь из воды, а там под ногой кто-то шевелится. Ой, тут и визг был. Ну, мы как-то к этому быстро привыкали и понимали, что это или маленькие рыбки, на которые мы наступили, ну или ракушки там попадались, речные устрицы. Нет, незабываемые все-таки были ощущения. А еще меня бабушка посылала собрать яйца куриные. То есть я шла в закуту, это называлось у нас, не знаю, как у вас, у нас это называлось закута. Я шла в закуту, знала, где куры несутся, у них было специальное свое, ну как это назвать-то, даже не знаю правильно, ну место, наверное. Там была выемка какая-то, углубление в соломе. И вот там часто на ощупь, потому что там света не было, ну, в смысле электричества, освещения. Часто на ощупь находила там еще теплые яички, собирала их осторожно, чтобы не разбить, и несла свою добычу бабушке. А еще вот в этих гнездах куриных, я помню, лежали камни такой примерно формы, как и яйцо, округлой. А я помню, у бабушки спрашивала, а что это, зачем это там лежит? Она говорит, ну это специально для кур. Я не знаю, может быть это специально вот именно, чтобы усилить процесс яйценоскости этих кур. То есть курица сидит на яйце, думает, ну одного-то яйца мало. Может быть, у нее срабатывал материнский инстинкт наседочный, курица-наседка. И она более охотно несла следующее яйцо, и следующее, и следующее. Может быть, так было? Я не знаю. В моей деревне, у моей бабушки было именно так. Ну и взрослые люди, мы, конечно, наше детство вспоминается с какой-то тоской. Кажется, что там было все хорошо, не было никаких проблем. Или они смешные были, эти проблемы. Помню, что я в деревне научилась игре в бирюльки. Приехал городской мальчик из Москвы и научил нас всех играть в эти самые бирюльки. Оказывается, это есть такая игра. Она заключается в том, что изготавливаются предварительно. Ну вот у нас были из проволоки, были изготовлены небольшие палочки. Причем палочки были все разные, и они получались разного достоинства, разного номинала. То есть вот просто прямая палочка,
по-моему, была 10, 10 очков. Она была просто ровная, прямая. Одна палочка, другая палочка другого достоинства была с крючочком на конце, с ушком на конце, с 2 ушками на конце или с 2 крюками на концах. В общем, загнуты были совершенно по-разному. Они брались все, допустим, в горсть. Горсть – это кулак ставился на ровную поверхность и резко разжимался. Эти все детальки, ну, наверное, так можно назвать, палочки, детальки, рассыпались, образуя кучку. И вот из этой кучки по очереди надо было достать, не сдвинув причем остальные, какую-нибудь из этих заготовок, деталек, бирюлек. Вот они и назывались бирюльками. А потом мы их считали, у кого сколько очков. И важно было именно не стронуть остальные. По очереди потихоньку их вытаскивали. Легче всего, конечно, было вытащить ту, которая была ровная, без всяких загогулинок. Но она и стоила дешевле всего. Играли вот в эти самые бирюльки. Играли в догонялки. На ограниченном причем пространстве. Вот как-то так сами себе намечали участок, и за его пределы нельзя было выбегать. А в вечернее время делали постукалочку. Ну, это вообще было вне закона. Взрослые нас за это по голове бы не погладили, но они не знали, кого именно обвинить в этом. А суть, ну, знаете, это, как сказать, детское хулиганство, детская шалость. Как это назвать? Нам так было жутко интересно и весело, а вот взрослым не очень. Дело в том, что, допустим, ведь тогда были деревянные рамы, пластиковых-то не было. В деревянную раму втыкалась иголочка, в иголочку была продета ниточка. Причем к ниточке на один конец был привязан, ну, допустим, камушек или что-то металлическое. А другой конец разматывался подальше. Это я показываю, что у меня на всякий случай у костра есть лейка с водой. Потушить. Но пока тушить нечего, мы пока жгем. И вот за этот длинный кончик мы отходили куда-нибудь в кусты, разматывали эту веревку, нитку, и потихоньку подергивая, ожидали того, что камушек, привязанный на другом конце, будет стучать в окно. Представляете, вот так. Сидишь ты дома, да? Никого не трогаешь, а в окно потихоньку такой стук-стук-стук-стук, стук-стук-стук-стук. Первым делом выглядываешь, думаешь, кто пришел, а там нет никого. И что это? Глюки или что? Ну, как я и говорила, весело было только нам. Взрослым не было весело. Поэтому мы это делали очень редко и под особое настроение. Каюсь вот в этом сейчас уже во взрослой жизни, когда представляю, если бы мне вот так в окно кто-нибудь бы сделал. Ой, как бы я ругалась. А нам тогда было очень весело. Хотя и на нас там тоже ругались. Ой, какие маты слышались нам вослед, когда мы убегали уже. Но потом нас разоблачили, уже никого мы не пугали, уже кроме маты ничего и не слышали. Ходили в клуб, в соседний колхоз, потому что в нашей деревне клубов не было. А кино смотрели. Часто показывали индийские сериалы.
Тоже было очень интересно. Такие яркие краски, танцы, песни. А что с героями-то происходило? И любовь, и предательство. И кого-то в тюрьму сажали, и кого-то убивали, и кто-то оживал или оказался неубитым, кого-то подкидывали, каких-то детей перепутывали. Ой, как было интересно! Ну, своеобразные сказки для взрослых. Интересно было бы и услышать от вас. Это у меня монолог, это я все одна. Ну, разве что костер еще. А так, если кто-то сможет, напишите мне хоть несколько строчек. Какое у вас было детство? О чем вы вспоминаете? Какие-то моменты у вас запомнились или нет? Думаю, это даже будет интересно не только мне, а и всем, кто будет читать комментарии. Веточки я практически уже сожгла. Вот эта рама сейчас догорит. Толстая ветка. И можно будет уйти домой. Но я еще посижу. Еще посмотрю в огонь. Еще о чем-нибудь подумаю. Как замечательно, что в моем детстве была река. И совсем рядом. Далеко не каждые мальчишки и девчонки могут похвалиться таким. Надо сказать, что в пионерском лагере я не была ни разу за всю свою школьную жизнь. У меня была деревенская бабушка. Зачем мне пионерский лагерь? И всегда ее вспоминаю с благодарностью. Она никогда меня не ругала, ничего не заставляла делать. Ну, разве что ходила я за водой. Ну, конечно, и грядки были на моем попечении. Мне нравилось почистить грядки от сорняков. Можно было и морковку раздернуть. Но это, конечно, когда я уже была немного постарше. А помню еще поход за водой в деревенский колодец. Это была цепь. К цепи был пристегнут карабин. И еще была веревка. Длинная, надо сказать. Ее называли у нас повод. Даже не знаю, потому что, наверное, ходили по воду с этим поводом. Но был повод. И вот берешь ведро или два, идешь с этим поводом в сторону речки. Ну, там был выкопан колодец, видимо, до грунтовых вод, когда уже шла вода, колодец. Ну, такая, как она правильно называется-то? Родниковая, вот, родниковая. Сама вот этого шахта, сама шахта колодца была выложена, ну, у нас, во всяком случае, известняком, а на самом верху стояло бетонное кольцо. И цепляешь, значит, к поводу ведро, опускаешь в колодец,
размахиваешься и резко дергаешь этот повод, чтобы ведро зацепило краем воду и утопло, то есть наполнилось водой. Утопло не совсем, конечно, а наполнилось водой, и его тогда уже это ведро за повод вытаскиваешь из колодца. Но надо сказать, что вот слово «утопло» у меня как-то и было на самом деле. То есть то ли я плохо пристегнула это ведро карабином, то ли какие-то звезды не так сошлись, но я дернула резко этот повод, и оказалось, что на нем на конце ничего нету. Все. Ведро благополучно отцепилось и осталось где-то в недрах колодца. Ой, что делать? Пошла домой. Куда деваться-то? Я ж в колодец не полезу. Он глубокий и холодный. Пришла и говорю бабушке: бабушка, я ведро утопила. Она: ну, надо идти за кошкой к соседям. И вот эта фраза «идти за кошкой к соседям», я, будучи городской девчонкой, не поняла, в чем дело. Думаю, зачем идти за кошкой, если у нас есть свой кот? Что, важно, чтобы была именно кошка? Кот не подойдет? Ну, к соседям идти ладно. И почему за кошкой? Ведро, колодец, кошка. Как это связано? Спрашиваю у бабушки. Она говорит: ну что, ведро достать из колодца? Мое воображение живо нарисовало мне этот самый повод, который обмотан вокруг кошки. И бедную кошку кидают в колодец, чтобы она там уцепилась за ведро и это все потом вытащить. Вы представляете вот это? Ну, это, конечно, детские фантазии, детское незнание. Но вообще, вот представляете сами такую картину? Кошку в колодец, чтобы вытащить ведро. Конечно, я тут же себе мысленно дала зарок, что больше я ни одного ведра не утоплю. Жалко было кошку-то. Смеетесь? Конечно, потом выяснилось, что кошка – это совершенно не живая кошка, а это такой металлический крюк, вернее, несколько крюков, сваренные вместе. То есть получается 4 крюка в разные стороны. И вот этим-то крюком подцепить ведро в колодце гораздо проще и вытащить соответственно. То есть взята была эта кошка, и ведро, конечно, было благополучно вытащено из колодца. Это вот тоже мои воспоминания детства. А еще в моем детстве в деревенском была лодка. Причем лодка была одна на всю деревню. Я так понимаю, что она и была собственностью всей деревни. И если кому-то надо было переправиться на другой берег, то человек, если умел сам это делать, потому что переправиться с лодкой на другой берег у нас в деревне для этого использовали багор. Ну, я думаю, в отличие от кошки, слово багор не надо особо объяснять. То есть это длинный шест, а на одном конце рукоять, чтобы было удобнее цепляться. Хотя это не критично, можно и без рукояти. А на другом конце тоже своеобразный какой-то крюк. Ну, в общем, было железное, не знаю, как назвать. Ну, в общем, обит железом был другой конец этого багра. И вот упираясь этим багром в дно,
Речка-то у нас не очень глубокая. Она быстрая, но не глубокая. То есть, ну вот метра два, 2,5, а багор, вот им упираясь в дно, толкали лодку вперед. И вот так можно было переправиться на другой берег. Это если вы не хотели замочиться, не хотели раздеваться и таким образом пересечь реку. А ведь можно было вполне перейти ее вброд, раздеться, вещи в руках и топ-топ на другую сторону. И мы в этой лодке тоже катались подростками и переправлялись. И когда мы купались, допустим, а кто-то с другого берега, там ходил рейсовый автобус. С рейсового автобуса приходили в нашу деревню кто-то приезжающий и кричали нам: ребята, перевезите нас. Но мы с радостью вброд с этой лодкой. На зиму ее, конечно, вытаскивали из воды, смолили ее. Но вот весел почему-то не было. Был только багор. Это, наверное, какой-то такой местный отпечаток был. Вот видите, сколько я вам всего рассказала про себя, про свое детство. Это, конечно, далеко не все, что мне вспомнилось. Просто сейчас разговариваю с вами, и воспоминания как-то цепляются друг за друга или выпрыгивают нежданно-негаданно. Надеюсь, я вас не сильно утомила своей болтовней. Вот уже и костер догорает. Осталось совсем чуть-чуть. Еще немного пошевелю, чтобы все прогорело лучше. Надо как-нибудь картошки испечь. Это тоже детство, детское воспоминание. Мы в деревне пекли картошку. И порой ели ее прямо вот с кожурой. А кожура-то обгоревшая. Чумазые сидели. Зато какая она вкусная была. Немножко соли, немножко хлеба. И печеная картошка. Руки черные потом, губы черные. Ну, или разламывали и просто выедали сердцевинку. А проверяли как, тыкали ее палочкой. Если палочка проходила насквозь, значит, картофелина уже испеклась. Вы тоже так делали? Не хочет Рама разъединяться. Ну, пусть погорит еще немного. А рядом с нашей деревней
располагались совхозные поля. Там чередовали засев то пшеницей, то свеклой, то овес был. А я и помню еще сахарную кукурузу. Ой, простите, оговорилась. Сахарную свеклу. Ее тоже выращивали за деревней. А мы ее там на колхозном поле дергали, приносили домой. Вот сейчас, наверное, сказали бы воровство. А тогда об этом никто и не задумывался. Колхозное же было, значит, общее. И бабушка варила ее в чугунке. И какая же она вкусная была. Часть шло поросенку, а часть съедали мы. И то место у свеклы, где она касалась стенок чугунка, там получалась корочка. И это было самое вкусное место. Наверное, хватит сегодня воспоминаний. Я буду заканчивать свое видео. Да и костер мой почти догорел. Меня ждет дом. Кошки уже поглядывают в мою сторону, ждут, когда я пойду домой и что-нибудь вкусненькое им дам. А посиделки наши заканчиваются. Я очень рада, если побыли вы со мной весь мой вот этот монолог и посидели со мной у костра. Жаль, я не могу поделиться с вами теплом от огня. Благодарю вас за эти минутки, за эти посиделки. До следующей встречи. С вами была Марина. Приходите еще в гости. Если какие-то вопросы у вас есть, касающиеся меня или моего детства, или просто какие-нибудь вопросы, если смогу, отвечу. Всего вам, всего самого-самого доброго. До свидания.